Надяно... Дуже радий вас бачити в хорошому стані. До, до самого кращого почуття ще далеко, правда, але ми живемо надією, вірою, і я вам передаю сьогодні вітання від цього нашого особового складу. Сьогодні я бачу задачу керівництва, нового керівництва, яке прийшло, якось е трошки покращити стан в нашій службі в тому, щоб зараз підняти ці всі проблеми наверх. Нічого нікому не обіцяти, а попробувати і почати їх вирішувати. Поставити на державне постачання таку важливу службу, яка оберігає спокій наших громадян, забезпечити вас всім. Вас прошу. Передайте всьому особовому складу, частини, гарнізону, великі прохання. Є необхідність, нема необхідності берегти себе, берегти своє життя, ви потрібні нам живі, здорові, своїм сім'ям, своїм дітям. І я завжди. так как наш выполняющий воинские главы службы сказал мне одного раза, что у меня открыты не только двери, а душа и сердце для каждого из вас. На месте происшествия, ну, получается, что уже как бы не, ну, ничего не должно было не взорваться, не как бы уже как потушили, получается. И получилось так, что ну, не подрасчитали. Вот. И взорвался баллон и откинуло на метр-два. И ощущение, ощущение, ну, не из Получается, хозяева делают себе такие скрытые кладовки, что никто об их не знает, и так вот получилось и у нас. На автомате там были еще баллоны, канистры, мы это все старались относить подальше от пожара, охлаждали их, чтобы, ну, охлаждали баллоны, выносили их подальше, вот. Потом поливали чуть-чуть лицо, потому что пекло. Вот. И работали, тушили, разбирали конструкции, завалы, вот это все вот разбирали, старались работать, продолжать. Ну, может, еще какой-то может где-то что-то, чтобы не предотвратить еще один взрыв. Ну, вот с бензином были баллоны пропан-бутан, углекислотные баллоны э, для сварки. Это все, которые мы выносили. И после, после взрыва мы стали к работе, чтобы найти, может, где-то еще в этой, в этой нише, может, пробраться туда искали. Ну так как бы приехала скоро, нас уже забрали, приехали ребята с другой части, подменили нас, офицеры тоже приехали, нас подменили, потому что мы как бы с обожженным лицом не могли продолжать уже как бы, дальше. Второе отделение тоже было рядом, все кишевы, все старались предотвратить, конечно, распространение огня на другие гаражи, потому что может пострадать и другие машины. Было сделано все, чтобы тушить пожар. А сколько вы уже работаете все? Я 8... почти 9 лет. С 2011 года. 6 лет. лет. Индыч Сергей Олегович. Ковозолович Александр Александрович. Ганю Иван Александрович. Вчера в экстренной, в плане ургентной помощи было госпитализировано несколько сотрудников МЧС Одесской области с локальными ожогами лица верхних конечностей. Ребята получили ожоги при выполнении своих непосредственных функциональных обязанностей. К нам были госпитализированы практически с места происшествия, им оказана помощь, они осмотрены смежными специалистами. Состояние их на сегодняшний день ближе к средней степени тяжести, не внушает серьезных опасений, отсутствуют риски для жизни и здоровья. Однако мы их обязаны побыстрее поставить на ноги и вернуть в строй. Думаю, что с ними все будет хорошо. И желаю счастья, здоровья, конечно же. И такие люди...

Только успел опустить забрала. Ну и услышал взрыв. Вот кинула, Вышел. Ну как вышел. Взял сразу ствол, начал тушить. А потом <laughs>, кинул ствол и лег на асфальт и начал в себя приходить. Ну, залили как бы, все нормально. Потом начали проливать. Ну, как бы все нормально чувствовал, но глаза сильно пекли, потому что мусора, походу, в глаза попал. В глазном сказали, что там, ну, ожог конъюктивы то есть как бы, незначительно. Работа, ну, помогаешь людям, ну, как бы это радует, сейчас патриотизм, что ли. Скажешь, что миллионы зарабатываешь, но ну, это смешно, если будет. Как бы так, патриотический подход. Щукин Василий Юрьевич, пожарный ДПРЧ-5, ГУДС у нас Украина. Науменко Вячеслав Сергеевич. Пожарный спасатель. Ряд Ехал на стоянку, вижу облако дыма поднимается. Поставил в известность начальника своего части. Начальник сказал, что подразделение выехало. Естественно, я поставил машину и пошел туда. То есть скорее всего, душа сказала, что надо идти помогать. Вторую уже очередь профессия. Ну, мог бы, конечно, стоять в стороне и ничего не делать, но не могу. Так, не могу. Ну как мої же ребята работают, что я должен стоять в углу? Ну, нравится мені професія. А вот после таких событий не отбила охоту Нет. Ні. А хто як не ми? Ви бачите, що служба наша працює. По цій причині ви знаходитеся сьогодні тут, в опіковому центрі. Я взяв на себе всі обов'язки, щоб хоч трішечки матеріально допомогти по законних, некорупційних схемах виплатити хоч їм по пару тисяч. Я назву ці суми для нашого добровольця, тобто для нашого працівника, який був за межами служби, але прибіг допомагати ліквідовувати осередок пожежі в цих гаражах і отримав найбільші опіки, особливо на спині біля 10%. Ми Хочемо виплатити 7 тисяч гривень. Для тих, хто залишився на стаціонарах, три чоловіка в лікарні водників і три чоловіка в лікарні 10 на Малиновського, на Малиновського по 5 тисяч. І тих два працівники, які були на отриманні медичної допомоги, але були відпущені додому по 3 тисячі.